дня, дорогие друзья, подписчики и зрители моего канала. Я Виктория Полетаева, и с большим удовольствием сегодня я для вас работаю в предгорье, в городе Хадыженске. На изучение у нас добротный капитальный дом, 140 квадратных метров общей площадью. Он продается частично с мебелью, он со всеми коммуникациями и удобствами на земельном участке, который очень живописный, 7 соток. Тут шикарный вид на горы, на лес, чудесный воздух. Конечно, я вам сейчас расскажу о этом доме и земельном участке, но для начала обязательно подпишитесь на этот канал и на все наши другие странички, которые будут указаны в описании к этому видео. Рутюб, Яндекс.Дзен, ВКонтакте, где, друзья, кому удобно, там и смотрите наши новые ролики, выпуски. А сейчас я вам расскажу о Хадыженске. Располагается он менее чем в 20 километрах от районного центра, это город Апшеронск. Хадыженск – это второй город в Апшеронском районе. Но самое главное, что меньше чем в 80 километрах здесь находится у нас побережье Черного моря. Это город Туапсе. До Краснодара 100 километров. Прежде чем мы с вами начнем изучать этот дом и земельный участок, и я вам начну о нем рассказывать, хотелось бы несколько слов сказать о Хадыженске. Аккуратный, небольшой, но уютный городочек в окружении леса, предгорье, вид на лесной массив. Здесь есть две реки, чудесный воздух и прекрасная панорама. Январь месяц, посмотрите, небо голубое, солнце светит. И прям такая весенняя погода, я бы сказала. Конечно же, вся необходимая инфраструктура есть. Школы, садики, даже есть заводы. Машзавод, пивзавод, всем известный. Так что, друзья, есть место и где работать. Тихая гравийная улица, кругом жилые дома. Земельный участок 7 соток, назначение у него ИЖС. И с фасадной стороны забор из профлиста. Вот калитка и откатные ворота. Есть место, чтобы поставить машину под навес, и не одну. А теперь, друзья, давайте я вам расскажу о конструктиве, соответственно, о том, когда был дом построен и из чего. В 2008 году была сделана пристройка вот с этой стороны из кирпича, и где был санузел. По документам все узаконили, и все это, естественно, отображено в документах, которые я уже изучила. 140 квадратных метров – это общая площадь со всеми пристройками. Изначально из материала шлакобетон был построен дом в 1993 году, и он сдан в эксплуатацию. 2 жилых этажа. А мансарда, там 2 большие спальни. На первом этаже спальня, кухня, столовая, просторный зал, санузел, причем раздельный, веранда и коридор. Ну, теперь давайте уже походим и посмотрим, что здесь есть. Вот классно, когда прям с фасада дома возле мы видим площадку для цветов, для каких-то красивых кустарников. Можно здесь действительно реализовать свои желания по поводу, ну какую же здесь можно сделать красоту. Да тут в принципе уже вот мы видим виноградник. Это значит тоже что-то кустовое, цветущее. Юки, розы. Полностью сайдингом облицован дом. Какие коммуникации? Ну, конечно же, вода, серебрячка, центральное водоснабжение, канализация, септик и газовое отопление. От соседей отступ до строения. Забор сплошной, это профлист. Пойдемте посмотрим территорию всю. И обойдем, в принципе, весь дом снаружи. Есть отмостка, прекрасно. Крыша двускатная. Вот эта пристройка от 2008 года. Кирпич, как заявлено. И вот вид со стороны земельного участка на конструкцию. А вот это земельный участок. 7 соток. Для города, в принципе, друзья, это может считаться даже не маленьким таким земельным участком. Потому что средний размер это где-то 5 соток. А здесь 7. Да еще и в предгорье. Глядя на эти розовые побеги, я сразу хочу вас
порадовать тем, что здесь растут персики. Раз, персиковое дерево, и два, действительно порадовать, потому что знаю, что многие хотят, чтобы у них были персики, росли на участке. Инжир, 1, 2, орех грецкий и вишневые деревья. 1, 2 и 3. Ну, видите, да, что здесь грядок и теплиц нету, что это участок больше для отдыха, для того, чтобы на нем свои фрукты собирать. И вот место для бассейна. Если мы в предгорье, в обязательном порядке должна быть такая культура, как орешник, фундук. И вот он здесь прямо перед вами. 1, 2. Вот получается 2 орешника. И это вишня. А это септик. Как сказала нам хозяюшка, септик выкачивают 1 раз в год по весне, в апреле месяце. Участок полностью огорожен сеткой рабицей. Вид там на лес, там на горы. Забетонированные дорожки, площадка. Солнце еще светит, еще вот шезлонги стоят. Вот прям, знаете, ощущение уже, что вот скоро придет весна, лето. И вот чувствуется такая, знаете, романтика юга. Беседка, чайный домик, да? С этой стороны я смотрю, что еще хозяюшка розы высадила. 1 и 2. И возвращаемся к навесу, где можно поставить, ну, машины 2, я думаю, так точно. И вот везде по периметру отмостка. Вход в этот жилой дом 1. Мы сейчас и начнем с него знакомиться. Что же у нас за домик? Может проживать большая семья, потому что на 1 этаже будет комната, спальня изолированная, кухня, как я уже сказала. А 2 этаж это 2 большие спальни, причем из плюсов. И я знаю, что для многих это будет действительно плюс. Там есть санузел на 2 этаже. Это от 2008 года пристройка. Из кирпича, она неотапливаемая. Назовем это вот такой летней локацией. Но вещи тоже складируют, потому что сарайчиков такого вы не увидели. Да, вот здесь что-то для того, чтобы все это сложить. Велосипеды, коляски. Ну, там, я думаю, каждый уже решит. Напольное покрытие здесь ламинат, а стены внутри облицованы пластиком светлого оттенка. Впереди входная дверь. И пойдемте знакомиться уже далее с отапливаемой территорией этого жилого дома. Как я уже сказала, что здесь коридор, который плавно уходит в кухню, столовую. Сразу же от входа с левой стороны будет спальня, а по правую сторону, вот прямо перед вами, здесь будет санузел. Пристроена эта часть в 2008 году. Там душевая кабина, а далее будет туалет. Санузел здесь раздельный. Лестничный марш, вид на парадную часть. Как мы вообще сюда зашли, как мы попали? Ну, пойдемте, наверное, начнем осмотр с дальних комнат на 1 этаже с любимой территории, ну, лично моей. Кухня, столовая. Эта мебель остается при продаже. Напольное покрытие здесь плитка. Плитка также мы видим в облицовке, где фартук, рабочая кухонная территория, зона. И с этой стороны, конечно, обеденная зона, где мы можем сесть и покушать, причем, ну, достаточно большой семьей, да, просторная комната, есть окошечко, оно открывается, и под окном радиатор отопления. В углах сырости и плесени нет, что можно сказать, что это дом сухой. И, ну, не буду говорить слово теплое, потому что, друзья, понятно, если были бы какие-то проблемы с кровлей, либо с окнами, плесень бы и сырость дала о себе знать. Но у нас и так сейчас очень тепло, и, естественно, так как еще и отопление работает, ну, в доме жарко. Напор воды. Мы же с вами где? В Хадыженске. Серебрячка. Здесь вот переключаются режимы, я так понимаю, да, какие-то? Ага. Ну, что могу сказать? Вода без цвета и без запаха. Естественно, полностью пригодная для того, чтобы можно было ей пользоваться, приготавливать на ней еду.
И не бояться ничего. Действительно хорошая по качеству вода. Высота потолка больше, чем 2,70. Потолки гипсокартон. Прямо, значит, коридор. И давайте пойдем посмотрим не менее интересную комнату на первом этаже. Это гостиная. Одно окно территориально выходит на территорию фасада этого дома. Самая, наверное, вот такая большая, да, самая большая комната на первом этаже. Значит, здесь отделка это гипсокартон. Вообще еле видимый рисунок. Все в бежевых оттенках. И смотрим, толщина стены, как я уже ранее, по-моему, сказала, наружной 40 сантиметров. И плесени нет. Просторная, посмотрите, какая большая комната, 19 квадратных метров. Тут есть спальня. Спальня 8,8 квадратных метров. Там у нас сейчас бабулечка, мы беспокоить не будем. Просто я вам хочу сказать, что вот здесь, за этой дверью, находится изолированная спаленка 8,8 квадратных метров. И санузлы. Значит, он раздельный. Здесь туалет, небольшая раковина. И вот, в принципе, есть место для полок. Стены, пластик, на полу плитка керамическая. Ну вот вы видите. И еще раз вид на потолок. Душевая кабинка. Сейчас чуть-чуть мы на уровень вот с вами спустимся вниз. Там, соответственно, будет что? Котел. Газовый напольный котел. Бойлер. Вот газовое оборудование. Здесь же насос. И вот это строение кирпичное. Ну и в техническом паспорте тоже указано, что кирпичное. Душевая кабинка. Радиатор новый. И вот смотрим все, потолок, стены, что из себя представляет эта комната. Что у нас получается по первому этажу? Одна изолированная спальня, просторная гостиная, отдельно кухня, санузел, лестничный марш. Причем лестница не скрипит. Отделка, это все у нас пластик вот такого бежевого цвета. И две просторные большие спальни. Спальни действительно большие, по 21 и 22 квадратных метра. Включу свет, еще раз видно то, откуда мы с вами. На лестничный марш, соответственно. И смотрим, значит, первую изолированную спальню. Она вот как с небольшим таким, как гардеробная, можно в принципе сказать. Или вот просто территория, которая 100%, конечно, вам послужит. И спальня большая, с видом на фасадную сторону жилого дома. Отделка этой спальни внутри все гипсокартон. На полу ламинат. Вот, естественно, чуть-чуть мы видим, что у нас скошена здесь крыша. Большая спальня с одним окном. Тут же сплит-система. Под окном радиатор отопления. Давайте посмотрим вид из окна. Но вид здесь красивый, на предгорье, на лес, так как сейчас январь месяц, конечно, всецело оценить буйство красок мы не можем, но поверьте, здесь очень красиво. Ну, такая как гардеробная, тамбурная комната. И вторая изолированная спальня. А вот здесь, друзья, действительно сюрприз, который я оставила напоследок. Вы не поверите, что скрывает в себе эта спальня. Не догадаетесь. Камин. На втором этаже находится камин. И эта спальня, она не просто с красивым видом на предгорье, она еще и с камином. И она еще со своим санузлом. Вот что еще интересно. Тут туалет и тоже небольшая раковина. Отделка вся в пластике светлого оттенка. Просторная комната 21 квадратный метр. И вот он еще раз камин. Да, вот прямо сюда возвращаюсь и возвращаюсь. Он действующий. И, пожалуйста, если вы хотите теплых, уютных вечеров, как раз не в летнее время года, естественно, то вот, пожалуйста, камин, друзья. Интересный мы сегодня посмотрели с вами домик, который, домик, 140 квадратных метров-то домик,
который располагается в предгорье в моем любимом городе Хадыженск. Стоимость 8 миллионов 500 тысяч. Документы готовы к сделке купли-продажи. Если вас заинтересовало, пишите сразу мне на WhatsApp. Номер телефона будет указан в описании к этому видео и в первом закрепленном комментарии. Я благодарю вас за просмотр. Всего вам доброго и до свидания.